Куда мы едем? Поход на 3-2 дня. Едем на океан в поход. Будем спать в машине, серфить, серф-доска там. Что еще делать? Купаться, на роликах кататься, Ага. костер жечь. И вообще-то это мой дом. Твой дом? Угу. Тебе нравится все? Да. Все, выезжаем. Закрывайте меня. Ну, мы едем на океан, в общем. И я тут с котиком гуляла просто. Какая-то девочка ходит. Ну, не будем ее снимать. Сейчас очень жалко. Я прям майки. Очень жалко. Не понимаю, почему. Его зовут Феникс. Это да. Вот так получается у нас кровать. Ну, на океане мы часть выгрузим под машину. И у нас будет полноценное место, где спать. Ну, назад под машину. Да, назад под машину. Вот доску под машину положим. Не под машину, а назад в машину. Нет, под машину, чтобы ничего не мешало, чтобы ее ночью не украли. Да? Угу. Все, хорошо нам отдыха? У меня своя волна и на своей волне меня где-то поджидает успех. Боже, как хотел я увидеть свет, и как посчитал бы нужным жить вечно. И вот однажды, как обычно, я летал. From Texas, me, I'm out that Bed-Stuy, home of that boy Biggie. Now I live on Billboard, and I brought my boys with me. Say what up to Tata, still sipping my top. Батл, я тебя думаю делаю. Nigga, I be spiked out. I could trip a referee. Tell by my attitude that I'm most definitely New York. Все для нас, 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 весь мир для нас, все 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 для нас, весь мир для нас, все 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 для нас, весь мир для нас, все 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 для нас, весь мир для нас. Привезла, вставай, кто тебя привязал? Я твой самый близкий бой, это ближний морской бой, один бы попал. Тебе не убежать душу, твой личный маньяк, тебя придушу, ты будешь со мной, без тебя мне не жить, я могу убежать, тебя привяжи. Так, Чё? Нападос на мою голову! Что следующее будет слушать?
Мишку кормят. Мишку кормят. Время без забот тихо опустилось за горизонт, а за ними новый снежный ком делами накрывает с головой. Слышишь? Время без забот будет вспоминать тебя через год. Из автомобилей радиовцов напомнит нам о том, что не сбылось. Знаешь, горы по колен, горы по колен, горы по колен. И если держишь шаг, никаких пойдет и волны по колен, волны по колен, волны по коленям. Закрутил, упал, никаких потерь, просто наступает время. Время разложить эту жизнь по местам. Волны по колен, волны по колен, могут и свалить, ой, держи удар. Никаких потерь, просто наступает время. Лето Питера, ради это все лето Питера. Ты нас на меня прости, но Питер это по любви. То ли назад, то ли вперед, то ли быстрее, то ли еле ползет. Наша жизнь, увы, за поворот не заглянуть. То ли близко, то ли далеко, звезды так низко или высоко. Мы по течению и против него, но Вот сюда. Дядя, Пошли. папа, я кофту хочу. Ну, конечно, прохладно, я же тебе говорил. Там на площадку, да, сходим, зайдем, да? И Мишка, no dogs allowed. Собаками нельзя. Ты куда в меня врез? Нет, там кафе. А я так понимаю, что вот туда, куда мы идем, там водопад. А. Да. Это что, весь водопад? Ну, очень красиво. Ага. Ходить по камням. Да. Папа, смотри, как красиво. Смотри, как там вода, смотри, да. А камни там размыло и вот так идет. Я первый раз такой большой водопад в жизни вижу. А ты где? Тоже. Я вижу. Я теперь знаю свой новый ролик для мотоциклов. Сюда на мотоцикле приеду. Буду снимать. Сюда все мне. Блин, какое водопадище. Да, видишь, как мы возле воды, сразу прохладно, да? А почему? Ну, что влага большая, влажность от воды. Тут очень много разных. Да. Жалко туда нельзя, к водопаду. Было бы прикольно. Было бы прикольно, если тут был еще мостик. Ага. Какой звук от него, да?
Ян, встань, вот так стой. Немного разных, потому что маленькие Стой так, смотри туда. Тут немного маленьких людей. Навернись, да. Офигеть, да? Посмотри туда. Да. Что это? Диан, что скажешь про водопад? Круто. Круто, да? Обалденно красиво, да? Угу. Ты кушать еще не хочешь? Нет, только мороженое хочу. Мороженое? Угу. Мороженое получишь. Я срежу. Ага. Папа, смотри. Катаемся на роликах и к океану. Че будешь, какой морожка? Такое обычное, это которое, Ну дай посмотреть. как в прошлый раз ела, да? Нет, дай посмотреть. Всё. Может, в такой возьмешь? Это. Этот возьмешь, да? Ага, просто хочу посыпку. Хорошо. С какой посыпкой? А, с этой. А соус тебе надо? Клубничный. Клубничный? А ты себе какой возьмешь? Мне нельзя это ничего.